Знакомо, когда стоит похолодать, сразу першит в горле. Коллеги чихают, и вы уже мысленно готовитесь к больничному. Вечная усталость, будто села батарейка. Попробуйте иммунодринк лимон, имбирь. Ваш щит от вирусов и усталости. Арабиногалактан из сибирской лиственницы – природный тренажер для иммунитета. Витамин D3 особенно важен осенью и зимой, когда солнца мало. Имбирь согревает, бодрит и помогает организму бороться. Удобно принимать. Растворила в воде и готово. Можно даже в дороге. Без сахара, только польза, без лишних калорий. Терпкий лимонно-имбирный вкус, как теплый плед в чашке. Пейте и будьте в строю каждый день.